Он мне предложил передавать информацию э, ну, о размещении украинских мостов во время разговора э, был намек на то, что остается отец э, там в Дебальцево ну и э, может что-то быть с ним нехорошее. После чего э, э, я ему при помощи телефона и скайпа передавал информацию. Он звонил, рассказывал. Фото при помощи скайпа переписывались и ну, были переданы фотографии, скриншоты. В марте месяце, после смерти отца, когда я туда приехал, была встреча с двумя людьми. Ну как, предложили дальше сотрудничество. Но уже с учетом того, что если даже не будешь сотрудничать, то э, ну, передадим украинским, украинской стороне информацию. Ну и плюс квартира, которая осталась от родителей, может забыть про них. Я дальше продолжу передавать. свою вину признаю, раскаиваюсь, прошу прощения у, у, у Украины, у вооруженных сил Украины.